Україна розраховує тримати перші винищувачі f 16 від своїх західних союзників у червні-липні. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на українське військове джерело. Співрозмовник не уточнив, яка саме країна передасть Києву літаки. Це може бути Данія, адже. Раніше міністерка оборони Нідерландів Кейса Олен Оленгрен зазначала, що перші винищувачі F-16 в Україну почнуть надходити вже цього літа ймовірно з цієї країни. Крім того, наприкінці квітня посол Данії в Україні Оле Ехберг Мікельсен також підтвердив, що перші F-16 з Данії прибудуть в Україну влітку. Слід зауважити, що крім данії та Нідерландів передати винищувачі Україні пообіцяють. Точніше вже пообіцяли Норвегія і Бельгія. Ну і нагадаю, що у середині березня американське видання New York Times писало, що до середини літа 12 українських пілотів будуть готові здійснювати бойові виляти на винищувачах F-16. До їхнього його повернення на лінію фронту очікується, що Україна отримає лише 6 літаків. Загалом, данія, Нідерланди, Норвегія і Бельгія зобов'язалися відправити в Україну близько 45 п'яти. Винищувачів F-16. Ну і ці літаки можуть зіграти вирішальну роль у спробах України повернути Крим. Про це у коментарі видання Бізнес інсайдер заявив експерт з питань оборони аналітик ГААСКО, центру стратегічних досліджень Фредерік Мет... Мертенс. Він пояснив, що росіяни мають відносно обмежений простір для маневру на півострові, а поповнення їхніх е, запасів залежить від Керченського мосту. Також пан Мертенс е, зауважив, що завдаючи ударів по наземних системах ППО, росіяни Україна готує ґрунт для майбутніх авіаударів. Водночас аналітик застеріг від високих очікувань від одного виду зброї, адже Україна матиме обмежену кількість довгоочікуваних винищувачів. Е, Роман Світан, полковник запасу ЗСУ, військовий аналітик е, зараз буде до нас доєднуватися, пане Романе. Е, доброго вечора. Вечер добрий, бажаю всім здоров'ям, пане Романе. В чергове говоримо про F-16, чергові очікування, чергова нова інформація, і знову ж таки наближається так чи інакше цей день, коли вони з'являться. Як ми зможемо зрозуміти, що Україна вже воює цими літаками? как минимум, россияне подымут такой хайп по заходу F-16, что они, они, вперед это узнают, и для нас это будет интересный такой сюрприз из российских информационных агентств. Это если информационном потоке. Ну а исходя из аналитических некоторых справок, это только по работе теми средствами поражения, которые могут нести только F-16, или они могут ими работать, так сказать, в онлайн-режиме. Допустим, теми же ракетами ХАРМ. А сейчас, пока мы их используем, используем с наших самолетов, в основном только для разгона и схода этой ракеты. А когда уже этими ракетами будут управлять непосредственно летчики с воздуха, это понятно, по характеру ударов, это да будет понятно, что это F-16. Плюс некоторые сектора по дальности будут прикрывать F-16 в определенные азимуты, по крайней мере, в режиме летающих пусковых установок. То есть будут принимать, применять ракеты воздух-воздух и сбивать, если будет, правда, такая возможность, Сбивать ракеты российские, которые идут на нашу территорию, над российской территорией. Те же Х-101, Х-555, Ф-16 легко отминусуют где-нибудь над Белгородом, Воронежем или Курском. В зависимости от захода дальности позволяют больше 100 километров. Перехват на предельно малых, на малых высотах их локаторы хорошо видят на фоне земли. Наші зенітно-ракетні комплекси цього зробити не можуть з-за зарадіо Горизонту, а f 16 звісно, на фоні землі увіділи ці ракети і можуть їх збити на російської території, якщо у нас не буде запрети на применение. цього поражень. Пане Романе, ви все-таки говорите про ці ракети, які могли збивати f 16 Це в контексті розмови про літак як систему ну, один з компонентів ППО. Побачимо, ми в 16 його роботу ближче до фронтів. Чи все ж таки справді це буде охоронець неба, а не допомагати відбивати територію чи прикривати наші війська? Все залежить від количества. Якщо їх прийде то есть одна іскадрілля, це буде тільки в режимі ПВО. Тобто їх будуть либо в режимі ПВО, либо в режимі э, ракет великої дальності, крилатих в залежності від того ворожа, яке з ними прийде. А вот если зайдет э, бригада, вот только бригада, это около, ну это бригада, это три эскадрильи, это 20, это 36 самолетов, три эскадрильи, по 12 самолетов эскадрильи. То есть около 40 самолетов, потому что там есть еще звено управления, 4 самолета. Вот как только 40 самолетов к нам зайдет, можно будет рассчитывать на то, что уже это сила будет использоваться в том числе и для наземных операций. То есть одна эскадрилья, ну грубо если на пальцах, одна эскадрилья работает в режиме противовоздушной обороны, прикрывая оставшиеся эскадрильи от истребителей противника. Одна эскадрилья в системе РЭП работает, допустим, ТУШа практически ПВО противника. Одну эскадрилью можно использовать уже в режиме бомбардировщиков и штурмовиков для уничтожения наземных российских целей. Это если только это будет одна бригада работать. Хотя в качестве бомбардировщиков и штурмовиков в этом случае мы можем тогда использовать и наши старые самолеты. И это будет такой серьезный авиационный кулак, Для одного направления. Єдине направление может обеспечивать. Бригада. Оптимальный варіант, это движение в сторону Криму. Почему сейчас все в принципе аналитики зарубежные, в том числе в 16 в достаточном количестве даст нам возможность начать работать по Криму. Тобто, це по факту ключевое так в деокупації острова. Да, без авиационной компоненты, без этой составляющей движения на глубину, там больше радиуса действия артиллерии невозможно. То есть артиллерия работает там на 15 километров. Вот на 15 километров мы в прошлом году и продвинулись. Для того, чтобы двигаться в сторону Крыма, это надо как минимум 100-километровая зона, это минимум 100 километров. Это, это позволяет авиационный радиус, то есть боевой радиус самолетов, это позволяет. Даже если за 300 километров от линии фронта находиться на аэродромах, то еще есть 150-200 километров для выполнения этой задачи. А потому как раз заходы в 16-х, это уже будет видно, подготовка. Опять же, все зависит от количества, еще раз повторюсь, это очень важно. То есть должна быть хотя бы бригада для направления на Крым. Пане Романе, ось іще з'явилось повідомлення про чергове враження ППО, системи російської на Іпетрі в окупованому Криму. І є повідомлення, що там загинув офіцерський состав, ну такий склад серйозний. Я до того, що це обов'язкова умова для успішної роботи Ф-16, зачищена повністю російської системи ППО. Первая задача любых самолетов, в которые заходят истребители, это уничтожение, завоевание превосходства в воздухе. Это так называется на военном сленге. Завоевание превосходства в воздухе начинается с уничтожения ПВО противника, то есть системы радиолокации и систем зенитно-ракетных комплексов. То есть, и это можно делать еще до захода самих самолетов. То, что мы сейчас и наблюдаем. То есть удары по ПВО противника – это как раз подготовка к заходу именно истребителей, которые дальше продолжат уже зачищать пространство с помощью ракет противорадиолокационных и работать против авиации, авиации уже противника. Поэтому элементы завоевания превосходства в воздухе мы сейчас видим с помощью... это используется, скорее всего, ракеты той дальности, которая нам передали в последнее время Атакамсы. Да, и Петри может, может достать Атакамс, может достать Стормшеду, может достать Калпатас это из переданных, и наша ракета туда может достать Нептун. То есть эта дальность позволяет как раз отминусовать российское ПВО, вот то, что мы видели, видели сегодня. После полной зачистки от ЗРК, І РТВ радіотехнічних войск росіян по, по Криму можна буде роботи авіації. Туди навіть заходити можна буде. дальність робоча дальність бойовий радіус этих самольотів дозволяє выполнить цю задачу. Пане Романе, наскільки насичений Крим цією ці системою ППО Ну, Ми вже постійно чуємо, що наші боронці відпрацювали, відпрацювали, знищили, знищили. Скільки в них його ще? Ну, в Крыму минимум 150 военных объектов, еще оставшихся от Советского Союза, и около 50, это минимум 50, это все стационарные объекты, которые россияне настроили уже в период оккупации. То есть, грубо, до 200 объектов, и все эти 200 объектов могут прикрываться, или могут быть, там могут быть развернутые системы противовоздушной обороны. Они что же тоже разные, начиная от малой дальности армейских систем и заканчивая большими дальностями. Туда сейчас россияне вообще С-500 хотят притянуть. Потому этот процесс должен быть постоянным. То есть мы будем постоянно уничтожать ПВО противника, а россияне будут туда затаскивать, пока им это не надоест. Это мягко так скажем. А реальное, когда закончится то количество зенитно-ракетных комплексов, которые они имеют в резерве. Вот когда резерв, последний резервный комплекс мы отминусуем, тогда россиянам придется использовать, работать с колес, а это, ну, они комплекс могут делать, может, один в месяц, в полтора, не больше. То есть дальше они будут просто перераспределять те комплексы, которые у них остались. Сейчас очень важно наносить такие асимметричные удары. Почему важны удары по российской территории нашими беспилотниками? А для того, чтобы они держали в районе военных объектов уже в России зенитно-ракетные комплексы и не перебрасывали их Взамен уничтоженных в Крыму. То есть это такая далё... долгоиграющая тема, такой далеко идущий план. Просто ну, вони таке враження, що вони бездонні просто, їхні ті склади і системи ППО, і так у них з кожною технікою. Ну, не буває бездонних складів в армії. Дело в тому, що война це математика, все считается заканчивается. У них в прошлом году. У россиян реально закончились снаряды, они вышли на, нулевой, на нулевые складские остатки и стали работать с колес. Что это значит? Вот они производят в сутки 7 тысяч снарядов, вот они 7 тысяч отстреливают. Ну, может быть, добавят, добавляют северокорейские, которые им имченын подбрасывает. Это максимум там, до 10 тысяч, в сутки они могут всего использовать и тех, и тех. Вот это называется работа с колес. На такой же уровень они выйдут где-то на начало, а может и раньше, если будут продолжать наступательные операции, к концу этого года они выйдут по технике. На этот уровень уже они начали китайскую технику использовать, в основном эти легкие, легкие броневички и некоторые средства передвижения, уже китайскую потягу. То есть своя уже заканчивается. Опять же, они и производят их определенное количество, но оно определено. То есть работа с колес по технике для россиян сейчас очень неудобна, так как мы их намного больше уничтожаем, чем они могут произвести. Та же картина и по ПВО. Их надо просто выводить из строя. Вот сейчас этим занялись практически все наши механизмы. Однозначно они выйдут на тот режим, когда будут работать с колес. То есть сколько произвели ПВО, столько они могут ими им пользоваться. Особенно, особенно важно уничтожение пусковых установок. Как раз пусковая установка ⁇ это не ракета. То есть пусковую установку очень сложно сделать, и у россиян есть их ограниченное количество. И на складах, и в производстве. И на, естественно, их это первая, первая цель. Вот что, кстати, нашей части сейчас и делают. Пане Романе, дуже вдячні вам за е, ваше бачення, що ним поділилися разом з нами. Ну і за бачення цих цих процесів це насправді дуже дуже важливо. Роман світан, полковник запасу зсу військовий аналітик, доєднувся до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію з російським ПВО.